Пандаренко Раиса Трофимовна, Киев, проспект Маяковского, адрес говорить полностью. 71 год, полтора года тому назад в марте говорить в марте 2009, 2009 года у меня обнаружили рак в груди, от операции отказалась. Вначале принимала там вот это народные средства: болиголов, аконит, керосин, на ореха. Потом узнала по газе, рабочей газете узнала о, о том, что рак можно победить. Вот. и мы с мужем приехали сюда. Почему с мужем? У мужа раньше еще, чем у меня, два с половиной года тому назад, в, мар... в апреле 2008 года обнаружили рак ротоглотки в третьей степени. Он прошел одну, одну химиотерапию в институте от ларингологии. Ну а дальше отказался. Он прошел один курс, один курс, а дальше отказался. Поверили Гагику Саркисовичу, приехали мы вместе с ним сюда, вот. Ну, целый год мы лечились этим препаратом, целый год, вот это вот как раз год. Вот. Ну, чувствую анализы, формула крови как будто бы в пределах нормы. Вот так вот чувствуем себя пока, слава богу.